Пригнали маздочку посмотреть, что с электрикой. Mazda 626, 98 год. Не хочет работать центральный замок. Закрывай, не закрывай. Судя по тому, что ругается сигнализация, не проходит какой-то сигнал по блоку управления сигнализацией. Предстоит проверить все концевые выключатели, как проходят сигналы. Один стоит в ручке двери, в замке, два стоят в двигателе привода центрального замка. Может также быть какой-то из триггеров дверей, капота, багажника. Посмотрим везде. Снимем блоки управления центральным замком и таймера. Посмотрим блок управления сигнализацией. Также предстоит посмотреть работу сигнала, прикуривателя и противотуманных фонарей на данном автомобиле. Так как при повороте ключа на замке происходит отрабатывание сигнализации на закрытие двери, но закрытие не происходит, можно сделать вывод, что концевик на замке ручки двери водителя отрабатывает правильно. В него мы не полезем. Вытащили реле времени центрального замка и управления в одном блоке. Проверили исправно. Сейчас проверим под картой. Первая неисправность. Оборван контакт триггера двери. Вторая. Снял с водительской двери замок с приводом центрального замка. Проверил замок двери и привод центрального замка на водительской двери. Все сигналы проходят. Он исправный. В результате оказалось все банально просто. Все сигналы проходят, но проводка была при установке дополнительной нештатной сигнализации банально скручена. Пришлось пропаять все провода, припаять оторванный концевик на провода на триггер водительской двери, поставить все на место, и в результате центральный замок заработал как часть. Закрыли. Открыли с салона. Здесь еще собирать и собирать. Вся панель разобрана. Все двери закрылись. Все двери открылись. Закрыто. Открылись. Прикуриватель тоже сделали. Так. Сигналка моргает. Смотрим на светодиод. Стала на сигнализацию. Открыли. Обязательно надо дверь открыть, иначе она потом встанет сама на сигнализацию.